Я хочу сказать, что несмотря на то, что мы поделились, нас поделили, точнее, нам-то делить нечего. Для всего другого земного шара, от Мордвина до Грузина, мы все остались русскими. Поэтому я предлагаю выпить за нашу великую родину, которая сначала называлась Россия, потом Советский Союз, а теперь разодранная на 16 государств независимых. Но тем не менее, это наша родина. За нее, за великую Россию. Да. Глагола пьешь за великую Россию? А я.